Привет, друзья! С вами Алена Шарк. Я рада вас приветствовать в предновогоднем Киеве. Мы сейчас находимся на одной из самых крутых новогодних локаций на Контрактовой площади. Идемте посмотрим, что же здесь интересного. И зарядимся рождественским настроением. Здесь можно покататься на тюбинге или даже на попе. Заглянуть внутрь новогодней игрушки. Прогуляться по новогодней рождественской деревушке. Покушать вкусной еды. Здесь представлены очень много разнообразной кухни, Греться в домике Джеймсон или отведать вкусного горячего глинтвейна. Залезть на самое высокое колесо обозрения в Киеве и посмотреть весь город. А также почувствовать себя новогодней игрушкой, если вы совсем малыш, и залезть на вон ту прекрасную елку. Ну что, вы узнали песню? Вы только что прослушали композицию «Щедрик». Это известная украинская народная песня, но она обрела широкую известность благодаря композитору Миколу Леонтовичу, который записал ее и сделал ее обработку. И в 2019 году он объездил всю Европу, а также Соединенные Штаты Америки, и после этого эта композиция стала известна на весь мир. Даже сейчас некоторые американцы и европейцы считают, что это их песня «Carol of the Bells», хотя на самом деле это наш украинский щедрик. Даже в этом году здесь есть огромнейший ледовый каток, который является самым большим прогулочным катком в Киеве. Здесь можно вот так вот начать кататься вот там вот и полностью вокруг площади все это объехать на катках. Ну, сделано очень интересно. В этом году это одна из лучших новогодних локаций. А теперь, друзья, правильно, пришло время сделать дегустацию вкуснейшего глинтвейна. В этом году на самом, деле, на самом деле ассортимент очень большой. Здесь есть какие-то новые совершенно вкусы, которые я еще не пробовала. Вот сейчас у меня в руках малиновый. Еще я думаю, мне нужен вот этот вот мандариновый белый. Да, да, да. Сейчас будем пробовать. Ну, кстати, прикольный. Немножко кисленький, но легкий-легкий, я бы сказала. уже более изысканный. Мандариновый белый. Мне кажется, еще пять разных вкусов. Я уже начну говорить на испанском. На самом деле, я думаю, что каждый найдет людей на свой вкус. Поэтому самое время его просто прийти и начать пробовать. Мне хотелось бы ответить, что контрактовая площадь является излюбленным, излюбленным местом гуляния для киевлян в принципе в течение всего года. Летом здесь проходят невероятные крутые тусовки, вот там вот даже посреди улицы, там есть несколько прогулочных баров, где молодежь отдыхает. Зимой здесь потрясающие интересные вот такие новогодние вечеринки проводятся. Ну и в принципе это является центром, сердцем всех туристических маршрутов для туристов в Киеве, когда они начинают идти вот туда с верхнего города, а потом выскаются сюда на контрактовую площадь. Друзья, хотелось бы вас поздравить с наступающими праздниками, с Рождеством, с Новым годом. Пожелать вам, чтобы к вам прилетел Санта на санях, подарил вам все подарки, которые вы только хотите, чтобы все ваши мечты сбылись в этом году и чтобы ваша жизнь заиграла новыми потрясающими красками. Но если вы хотите сделать маленькое Рождественское чудо для меня то выберите одно видео с моего канала, покажите одному вашему другу, и пусть он подпишется на моему канал. Если у меня будет больше подписок, я могу сделать больше вашего контента, и мы с вами унесемся в 2022 год! Всем пока! Всех обнимаю, целую! Ну и, конечно же, розыгрыш подарков с предыдущего видео. Кому же достанется прекрасная коробочка конфет? Сейчас мы узнаем. Ух ты, пользователь с ником Бухарец. Пожалуйста, напиши мне в Инстаграм свои контакты, и я тебе отправлю потрясающий новогодний приз. Все, друзья, спасибо за просмотр. Всем потрясающего, шикарнейшего нового года. Встретимся в 2022. Всем пока.